Приветствую всех на моем канале и хочу сегодня поделиться вот таким прекрасным снежным видом. Сегодня у нас, кажется, по-настоящему начинается зима. Это первая метель, такая сильная, идет с самого раннего утра. И просто я не выдержала, чтобы не записать такую красоту необыкновенную. Снег, конечно, мокрый, лепит, но очень красиво. Сегодня перед тем, как заняться делами, решила сделать себе завтрак. Завтрак у меня вот такой. Здесь сушеные помидорки, о которых я вам рассказывала, сосиска, яички, укроп мороженый, лучок, репка и итальянские травы. Мне очень нравятся вот такие травы. Запах просто стоит волшебный. Такой аромат невозможный. Вот такой у меня завтрак. Нужно поплотнее подкрепиться и пойти на хозяйство заниматься. Там уборка, прочистка хлевов, ну и все прочие радости. Выгулять, конечно же, собак обязательно, чтобы они набегались, наигрались, напрыгались. Хотя сегодня я показала в окно, что там у нас очень сильный снег, но мы все равно ходим гулять с собаками. С козами мы сегодня не пойдем гулять. Погода сегодня для коз не очень, поэтому отложим. Вот такая красота после сегодняшнего снегопада у нас, после метели. Вот сколько снега у нас на лавочке. Вот так замело наш сток. Это охотник наш ходит, охотится. Все белым-бело кругом у нас. Я, конечно, очень надеялась, что все это не перейдет в дождь, а будет у нас морозец, и все это останется. Но на улице сыро, идет дождь. Налип снег у нас на деревья. Вот такая у нас сегодня погода. Всем благополучия. Пока-пока.